В прошлой серии. Пап, а вы куда собрались? Давай, Артемка, спи уже. Но я могу только страшную историю рассказать. Да фигня это все. Все. Ну пошли тогда в этот лес, посмотрим на твою историю. Сейчас. Ну и где это все? Глеб, расскажи мне, где это? Я не поверю, пока сам не увижу. Так же вот. Ну тут реально что-то случилось. Холодно, капец. В лесу. Надка, я вообще только сюда поревела. Капец. О, смотри. Это же тот мертвец, который я тебе говорил. Идите сюда. Это вот этот вот мальчик. Вот. Капец, блин, мне жутко. Ну и что делать будем? Я уж не знаю. А еще, где упомянули про эту историю, приходит домой. А там как раз Артемка один спит. Блин, я как раз забыл дверь закрыть. Все, капец. Интересно, ему там страшно сейчас? Никаких лесорубов не существует. И никаких всяких дураков. Продолжение следует.